Он электрический, российского производства. Встроенный очаг разработан по запатентованной технологии. Это современная трехмерная имитация пламени с эффектом затухания. Мы приступаем к декорированию. Мы поставили раздвижные диваны с надежным механизмом трансформации. Производитель предлагает для них различные виды подлокотников. Центральная часть этих панно сделана из жаккардовой ткани на хлопковой основе. По краю обтачка из стопроцентного кашемира. В этом проекте мы использовали много текстиля. Тюль ванильного цвета из натурального льна. Ткань итальянская, она гипоаллергенна, очень быстро сохнет и красиво драпируется. Шторы из светло-серой ткани с бархатными вставками. Лаконичные римские шторы на 82% состоят изо льна, вставки из натурального бархата салатового цвета. Бра с хрустальными подвесками. Люстра с текстильными плафонами в стиле ар-нуво и арматуры цвета античного золота. Еще один подвесной светильник с ретро-лампой в стиле лофт. Стол изготовлен из массива дуба, он раздвижной, с немецким механизмом трансформации. Особым украшением является декоративная резьба. Зеркало дизайнерское, сделано на производстве архитектора Ильи Левшицкого. Оно из старого высушенного дерева, обработано экологически чистым колерованным маслом. Подсвечники керамические, глазурованные с эффектом кракелюра. Орхидеи искусственные, но даже на ощупь они кажутся живыми. Стулья дубовые, обиты вельветом. Для этого интерьера мы также приготовили льняные салфетки и роскошную шаль из Павловского посада. Далее в идеальном ремонте. Здесь можно вполне сделать кастебей. Я в том возрасте, когда хочется жить по-королевски. Раз камин включил, раз утеплитель. Сегодня мы делаем ремонт на даче Розы Сибитовой. Мы построили на участке теплую беседку с камином, панорамными окнами и панно из кашемира. На участке появился новый газон и хвойники. А сама Роза Сибитова показала нам, как она работает и отдыхает. Работы на участке закончены. При сооружении этого мангала мы учли пожелания астролога Василисы Володиной. Астрологическим знаком этой дачи станет телец. Мы приобрели также 2 комплекта японской посуды из нержавеющей стали с очень интересным рисунком. Один в зоне барбекю, второй в кухонной зоне. В общем, все готово для шашлыков, и стол в доме уже накрыт. Столовая посуда выполнена из инновационного материала Zinex. Внешне он неотличим от фарфора, но по прочности превосходит его в несколько раз. Бокалы сделаны из ультрапрозрачного стекла. Они классической формы, украшены алмазной насечкой, благодаря которой создается изысканная игра света на бесчисленных гранях. Подушки из стопроцентного кашемира. Внутри синтетический современный наполнитель, который не мнется и не сбивается. Ремонт завершен. Роза, заходи! Вау, Терри! Ты посмотри, какая прелесть! Вот это да! Проходи. Ой, можешь собачку выпускать. Слушай, чисто. Ой, какая привет, мой хороший, привет, дорогая. Слушай, ну у меня нет слов вообще просто. Слушай, да я даже не могла представить, что вообще такое возможно. Возможно, да. Наш замечательный ландшафтный дизайнер Илья Басецкий тебе вокруг этого павильона сделал уже, собственно, ландшафт. А теперь домик. Смысл его в том, что там гостиная и столовая, а очаг вот он. Очаг – это сердце дома. Здесь можно вполне сделать кастебей. Это такие блинчики. Я сейчас вообще татарские? Прямо… Татарские, да. Смотри, там внизу могут храниться дрова, уголь, все, на чем тебе надо будет готовить. Справа от очага у тебя стоит прекрасная японская посуда из нержавеющей стали. И посуда у тебя теперь полный комплект на самые разные виды. Здравствуйте. Денис, сыночек, мой хороший, мой маленький. Посмотри, какая вообще красота. Вообще просто. Я вообще… Да, видишь, и ты, Эфирка тоже радуется. Готова показать сам дом, в котором готовки будет значительно меньше, но зато приема гостей, радости и веселья, надеюсь, значительно больше. Пошли. Ой, как я рада, что ты успел вообще с этими пробками. Терька, давай, ты у нас первый. У нас Васи сейчас нет. Давай, значит, ты первый сейчас это. Вперед. Ну что же, прошу. Давай, ты первый. Молодец, ура! Ты вместо кота будешь. Так, ты чувствуешь, что тепло? Ой, да, я предлагаю вообще раздеться.
Давай, сынок, свою куртку. Представляешь? Я балдею. Ну что же, давайте я вам буду рассказывать. Этот домик сделан одной из крупных строительных компаний. Единственное, что мы добавили, знаешь, такой тюнинг. Мы взяли английские краски и прямо на заводе, где делают все конструкции для этого дома, покрасили в этот красивый такой мягкий белый цвет, чтобы он весь внутри был светлый. Я говорю, вы прям читаете мысли, честное слово. Я даже вообще не ожидала. Диваны сделаны на фабрике в Ногинске. Они очень славные, с таким прекрасным велюром травянистого цвета. Вообще можно разложить как книжку. У тебя 2 спальных места. Каждая секция отодвигается отдельно. Ты можешь сделать 4 больших кресла, если хочешь. А хочешь 2 дивана, как мы сделали. Камин тоже сделан у нас. Имеет все необходимые функции для электрического камина. Он работает и на обогрев. И даже если залить воды туда в специальную емкость, то он будет увлажнять воздух летом, например, мало ли что. Этот домик или этот дачный павильон, он может отапливаться и не только камином. У тебя по периметру всего помещения идет теплый плинтус конвекторный, который обогревает все. Роза, дорогая, помимо того, что ты прекрасна, теперь у тебя еще есть великолепная терраса, красивая, в которой можно проводить романтичные вечера, не думая о чьих-то судьбах, а подумать о себе, о прекрасной и насладиться в таком природном экстазе. Не побоюсь этого слова. Поздравляю. И к тому же вот эти окна, которые сделаны там с немецкой фурнитурой, но тоже сделаны у нас здесь, в России, очень хорошего качества, вот специфические стекла, профиль очень хороший. Они будут, знаешь, как летом создавать прохладу, они будут отталкивать солнечные лучи. Зимой, наоборот, забирать их, и здесь будет теплее. Сейчас такие все умные технологии. Умные вещи, это вообще, да, то, что надо. Тем более мы так много работаем, и нам хочется просто раз камин включил, раз утеплитель, и вообще даже двигаться не надо. Мне очень нравится, вот, особенно то, что очень хорошо выверено пространство. То есть вроде все так компактненько, но есть всегда пройти, не надо нигде протискиваться. Дубовая мебель в таком классическом стиле. И опять же все цвета подогнаны и подобраны так, чтобы соответствовать и кухне, и камину. Потрясающе вообще, очень. Мне прям все очень нравится. Я уже взрослая, да, поколение родителей. Я уже люблю такую фундаментальность. Но при этом молодость, она хочет такое движение. И сочетать одно с другим очень сложно, я это прекрасно понимаю. Но здесь молодежи как раз и есть возможность, вот их зона, собственно говоря. Но при этом есть моя вот такая вот уже королевская. Я в том возрасте, когда хочется жить по-королевски. Хочу, чтобы вы оба обратили внимание на пол. Мы еще таких полов не делали. Лиственница, которую специально обжигали, потом жесткой щеткой счищали часть того, что вот сгорело, потом ее пропитывали воском, и вот таким образом образуется очень красивый, прекрасный пол. И можешь всем говорить, что вот ни у кого нет обожженных полов, а у меня есть обожженный пол. Обожженный пол, да. Ну что же, на кухню. Прошу.